фестиваль парк. Данный дом строится на фестивальной улице. Уже пристроено 2 этажа примерно. Вот все деревья срублены. Будут таких 3 башенки. Высотой примерно по 30-35 этажей с подземным паркингом. Территория огорожена непрозрачным забором. Мы сейчас подойдем и посмотрим. Здесь есть стенд. Вот так вот будет выглядеть данная башня. Сейчас мы посмотрим, что у нас творится на стройплощадке. Часть фонарей красных не горит. Данному жилому комплексу примыкает парк Дружбы, который был построен, точнее открыт, в 1957 году. И вот спустя 60 лет в Москве и в Сочи проходил аналогичный фестиваль. Времена, конечно, изменились. Вот здесь второй въезд на стройплощадку.